И снова всем привет, с вами снова Никита Ткаченко, доброе время суток. Сегодня я хочу поиграть с вами в Ханби Сумо, а точнее голодный сумоист. Вот у него хожа, он должен жрать рис. Сейчас, видите, у него здесь умы. Все уровни я пошел. Мы начнем с самого первого. Когда вы наводите на него мышкой, вы едите у вас есть, конечно же, предел. Вы должны уничтожить его. Но если вы, например, будете есть, когда он вас ударит, вы лопнете и станете его младшим братом. Например, смотрите. Я, например, буду есть и... Бум! И я уменьшился. Итак, давайте пройдемте уровень. Ну давай. К сожалению, им нельзя регулировать. Вот его крепкий уже. И последний. Он становится нашим. Блин. О, два на два. Главный бой. А если вы становитесь слишком маленьким и он нас удаляет, мы становимся его младшим братом. Все, теперь он наш. И мы победили это четвертый уровень. Три на два, нечестный бой. Блин, теперь у меня один. Так как такая музыка, мне так нравится. Мы пошли пять уровней. Из Блин. Итак, последние два. И один. Один вот этот уровень предусматривает себя каменного монстра. Если мы едим, а он удается от нас, мы становимся, как бы сказать, во-первых, маленьким, а во-вторых... Вот таким вот мы становимся. Вот. Я, наверное, остановлю на видео. Хотя нет. Давайте пойдем все вместе. Этот уровень я ненавидел. Я его уже так до четвертого раз прошел. Ну, он очень сложный. Кстати, девушки, если вы хотите похудеть, вам не надо ни на какие диеты. Пойдите такого же толстенького. Такого вот мальчика, девочку, неважно. И так бишком и сразу худеете. Не намного, но все же худеете. Кстати, да, если вы очень маленький, удаляющий от того, кто больше, вы становитесь маленьким. Опять и восьмой уровень, есть что самый последний. На двух последних у нас вроде бы будут крутые сумалисты. Они будут в жилетах. Нет, еще нет. Ах ты ж. Девятый уровень. Еще этот камень мешается какого... Фигня. Блин, я умер. Что ж, что, что такое? Это десятый уровень. А, значит, здесь больше уровней, простите. Сейчас, сейчас, погодите, посмотрим, сколько здесь уровней. Я просто... Ага, так вы здесь оказывается 20. Я, значит, не все пошел. почему там мне все открыто? Странно. да, ты Я же Не, музыка не такая крутая. Черт, черт. А в следующей серии, я вам обещаю, будет что-нибудь с... Угадайте. Это будет... Трол... Ну, что-нибудь с троллом крутая например о, эм, это ниндзя я наверное на другую версию потому что там вместо ниндзя эм, крутые жилеты они здесь ниндзя Я, наверное, остановлю видео и... и ладно, ладно. Только ради, чтобы вы подписались, я не буду остановить видео и переходить все без вас. Хотя этот уровень я пойду без вас. Спустя две минуты я пошел этот уровень. Теперь у нас следующий уровень и я сразу был очень большим. Они их было четыре дома меня три, меня четыре, вот это их приделал, и так мы выиграли, а вот этот уровень я вообще ненавижу, его я тоже, наверное, ладно, не его тоже, простите, но я не смог его, простить. простите за броню, меня отписывайте, положил, взял ножку, положил ее в тарелку, захлебнул супер, что ты там ешь, взял его в рот, и только попробуй за отписаться и поставить слайд. Наверное, я подавать не буду, вы Я не буду рисковать вам все тайны. С вами был Таченко. Всем удачи. И подписывайтесь. И ставьте лайки. Пока.